Ты не видишь глаз, ты как бы мимо. Конкретно с ней, конкретно с ней, конкретно с ним, с ней, да? Так, только дайте мне чуть-чуть осталось, не вставайте, мне надо понимать, какую энергию. Нет, а то просто она сказала, а я пойду с детьми. И Никакой реакции. абсолютно. Да, понятно. Надо что-то сыграть. Что это для вас? Раз душа света сказала, и что делать? Друг с другом. И это, вот и молодцы. Ну-ка пошли все собираться и так далее, да? Ага. Да.